Perfeito na temu perenosi corgi. Dentro da Bíblia, ele não vai saber da coisa de Saroi Pastor Timofeio. Saroi Timofeio Shatire Vias. Saroi Pastor Timofeio Shatire Vias. שתבוד הגלבה תברא את מופיעו תעדסתיך ישיטאי נוטי когда есть сочетание слова «но», и после этого слова идет обращение тебя, как здесь написано, но ты. Речь идет о том, что здесь Бог говорит особому роду человечества. Здесь Бог говорит особой категории людей. Тут Бог уже не обращается ко всем людям. Бог обращается конкретно своим. Есть мы, которые люди в этой планете, в этом городе, в этой стране, которые не принадлежат Господу. Не все Божьи. Но Бог имеет своих избранных. И Бог беспокоится о них. Бог очень заботится о них. Бог не хочет, чтобы они блуждались. Бог не хочет, чтобы с ними случилось то же самое, то, что происходит с людьми здесь, на земле. Бог хочет, чтобы их жизнь была отличительной от жизни. Бог хочет, чтобы они имели жизнь победоносную. Бог хочет научить им жить и жить правильно. И поэтому Бог говорит, все другие люди, которые окружают тебя, все твои соседи, все твои коллеги, все твои земляки, может быть, они живут по-другому. Они живут по другим принципам, они живут по другому рассуждению. Но Библия здесь говорит в 5 стихе, он говорит, но ты слушай. Что же он говорит нам дальше? Но ты будь бдителен во всем. Дорогой мой, ты не какой-то простой человек. Ты не простой гражданин Украины. Ты не просто один из них. Давай я тебе скажу что-то. Твое имя написано в книге жизни. Дорогой мой, ты известен на небе. Ангелы бегают туда-сюда ради тебя. Это Бог говорит тебе сегодня. Перестань смотреть на себя, как в прошлый раз. Как в прошлые разы, когда ты еще не пришел к Богу. И перестань смотреть на тебя, как другие смотрят на себя в миру. Даже перестань смотреть на себя, как другие на тебя смотрят. Смотри на себя, видь себя сына живого Бога. Смотри на себя, как на дитё царя. И так оно и есть. Ты есть принцесса. Ты есть принцесса. Ты дочка всемогущего Бога. Я вам скажу, тот, который сотворил небо. И все то, что там. И приехал сюда на землю и сотворил все то, что здесь. Ты его сын. Его дочка. Поэтому перестань думать о себе вот так. Ты особенно человек. Ты особенно категория человек. Поэтому Бог говорит, я забочусь о тебе. И я хочу тебе сказать кое-что о том, как ты должен себя вести. И он говорит в 5 стихе, но ты, я должен говорить тебе что-то. Ты, но ты бдителен во всем. Приноси скорбь, совершай для благовестия, исполняй служение.
Mune ya papa vetu na temu perenosi scorbi. Oh, scorbi. Yani haju scorbi. Tembo le perenosi. Daragoi mo yet no die bluti katole rushatsa. Potiajo ti scorbe. No bo gavare tenedoji rushitsa. Potiajo ti scorbe. Tenete zdavaitsa cordial. Se perenosi scorbi. Scorbi da di madame light. Te perenosi shivo. Te prahodi fos corbe. E chegar de papadaias do gusto. Você tá com de sway, chegar com de shivo depois da história. Aleluia. Não de dilúvio é problema. Estamos na limpeza. E essa história ras chuchu. Depois do Chile. Acho que we have la na saia nesse momento. Acho que bedas do Chile. Vender hoje. Donc les voyages de la vie de tout le monde. Donc voilà, c'est pénélope. Et c'est des plages, je tue. Das c'est pas d'âme. Donc voilà, c'est dois invita coi 14 pénélope. Aleluia. Hoje a chibos na lua de Duma eu já está. Estou cristianos, estou eta pastel patrete rosadi. Vere põe ali. Eta yes anglis coisa veragéria, mas eu amo besto. Ludi ni katore Duma eu já ganhei privado assim. Estou je suis obligé de regarder. Je vais pour la rua, et que d'aller je vais attirer ça là-bas, j'ai des précautions à prendre. Estou ainda para domar na representação de pastel, cravata, capture patrete, rosa, svete. Depois te toca a pista sveta. Mete para douche que está svete toda. Mas a verdade é que vai ser essa coisa. Para muita gente capture eludi, capture svete, a nipologia toca rasgado. Pravda? Ele comprasse que abdou a produção svete. A tudo, quand il dit que tu es fiche, tu es dans svete. Вот, это есть жизнь роскоши. Это есть жизнь без проблем. Это есть жизнь, как жизнь золотой ложкой, да. Золотой ложкой золото. Но не всегда так. Amen. Давайте будем смотреть на факт. То, что ты уже пришел к Богу. Это еще не значит, что дьявол умер. Дьявол не умер, и он даже не спит. Когда ты приходишь к Богу, тогда он даже если он спал раньше, когда ты пришел к Богу, сразу он проснется. Раньше он мог тебя не беспокоить, потому что ты все равно ему принадлежал. Алло. Всякий верующий человек, который живет на этом свете, который живет как он хочет, как другие живут, который живет независимо от принципа Библии, который не живет Словом Божьим, всякий, любой человек, кто бы он ни был, если он не живет в согласии с этим словом, он принадлежит автоматически сатане. Почему? Потому что сатана есть князь мира сего. Все то, что есть, это его. Поэтому, если ты не живешь для Иисуса, тогда не надо дьяволу тебя беспокоить. Слишком много. Но когда ты выходишь из его территории, когда ты выходишь и становишься независимым от него, тогда он начнет нервничать. Потому что он знает, что скоро ты начнешь его выгонять в жизни других. Он знает, что он уже не может влиять на твою жизнь. И он понимает, что если он тебя позволит просто так идти, что ты начнешь ограничивать его действия. Поэтому он будет стараться тебя остановить. Но он не может тебя остановить, потому что больше тот, кто в тебя, того, кто в мире.
ta perla Ioana, perla pastale Ioana stile stile. Biblia говорит, дети, вы от Бога. Теперь, когда ты пришел к Богу, ты от Бога. И победили их. Ты победил уже 59 в этом мире. Ты победил уже все бедства в этом мире. Ты победил уже все дьяволов в этом мире. Ибо ты от Бога теперь. Ты рожден от Бога теперь. Ты победил их. Аминь. Поэтому дьявол нервничает. И он начинает тебя бросать такие искушения. Он начинает тебя бросать такие гонения, непонимания, недоразумения со сторон своих друзей, своих родственников, что ты будешь себя чувствовать жутко. Что со мной, когда я пришел к Богу, именно сейчас ничего не получается. Неужели хуже живется с Богом? Не потому что хуже живется с Богом, но потому что дьявол уже тебя настолько беспокоит, насколько от тебя искушать и давать тебе по полу чуть-чуть. Чтобы ты сказал, хорошо, мне нужно там миру, ты вернулся туда. Но тебе нельзя смотреть назад. Тебе нельзя вернуться назад. Поэтому Бог говорит, вместо чтобы вернуться назад, вместо чтобы сдаться, лучше переносить то. Аминь. Аллилуйя. Поэтому Библия говорит, переноси скорбь. И у тебя будет скорбь. Если ты пришел к Богу, у тебя еще нет никакого искушения, никакой причины для горечи, никакие проблемы еще у тебя нет, то подожди достаточно за Христом, у тебя будет. И будет столько много, что ты потеряешь счет. Алло? Кто-нибудь слышит меня сегодня? Но это не то, что главное. Главное заключается в том, что мы всегда побеждаем. Давайте откроем 90 Псалом. 90 Псалом. Есть такой в Библии, правда? Есть, да? Правда. 15 стих. Псалом 15 стих. Хорошо, давайте начнем с 14 стиха. 14 и 15 стихи. Я люблю это место. За то, что он возлюбил меня, избавлю его. За то, что он, кто такой он? Верующий человек. За то, что он возлюбил меня, я, Господь Бог, создатель всего, я избавлю его, защищу его. Посмотри на это место Писания. И буду уверен, что это говорится о тебе. Если ты возлюбил Бога, правда? Вы возлюбили Бога всем сердцем, а? Я не слышу. Потому что ты так возлюбил Бога. Бог говорит, я избавлю. Какое бы у тебя ни было заположение в жизни, какое бы у тебя ни было за испытание в жизни, какое бы у тебя ни было за искушение, за гонение в жизни, у тебя есть гарантированный ответ конкретно, что Господь Бог избавит тебя. Как бы ни тяжело не было, как бы тяжело не было, как бы тяжко не было, конечно в итоге, когда ты движешься за Богом, будь уверен, Он избавит тебя. По-любому, Он избавит тебя. Он избавит тебя. Он избавит тебя. Эта проблема тебя не задавит. Ты будешь радоваться в конце всего этого. Потому что ты возлюбил тебя. Он говорит, за то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его. Потому что он познал меня. Дорогие мои, у тебя нет другой вещи,
u was nie to drugi, u lishimo drugowa, который вы могли бы сравнить с тем, что вы познали Бога. Я не знаю, что у тебя есть за золото. Я не знаю, что у тебя есть за дача. Я не знаю, что у тебя есть за счет в банке. Я не знаю, что у тебя есть за предприятие. Я не знаю, что у тебя есть за бизнес. Я не знаю, что у тебя есть за деньги. Я не знаю, что у тебя есть за семьи. Но у тебя нет ничего сравнительно с именем Иисуса. Имя Иисуса и твои отношения с Богом вещи крупнее и важнее все эти ценности в твоей жизни вместе света. Дорожи это отношение, потому что только это отношение тебя спасет от беда. Только потому что ты держишься за Богом. Только поэтому Бог тебя избавит безгодно. Только потому что ты крепко держишься за Богом. Только поэтому Он тебя защитит в день так тяжкий. Но если ты уйдешь, если ты, Господь, я держался за тобой 2 дня или 2 года, теперь я устал чуть-чуть, я пойду погулять в миру. Когда ты потеряешь своего соседника, когда у тебя остается никого, чтобы тебя избавить. Держи за ним. О, держи за ним. Плати суд, чтобы держаться за ним. Если тебя понадобится тратить все свои зубы, чтобы держаться за ним, заплати все свои зубы, но держи за Иисуса. Скажи дьяволу, что какое бы испытание ты мне не поставил, молодец. Никакое твое испытание не заставит меня на секунду отступить от того, кто возлюбил меня и отдал свою жизнь за меня. Аллилуйя! О, аллилуйя! Поэтому Библия говорит, за то, что ты таким образом возлюбил его, избавь от тебя. Защищу его, потому что он познал имя мое. И 15 стих говорит, очень важно здесь. Воззовет. Алло? Кирилл, вы что, не убрали сегодня? В следующий раз. Воззовет ко мне и услышит. Вы видите, всегда есть такие ситуации в жизни, когда мы чувствуем, что нам надо кричать за помощь. Нам надо призывать Бога, чтобы Он нам помог. Нам надо кого-то, чтобы нас сочувствовать. Это правда? И в такое время, потому что ты держишься крепко за Богом, Он говорит, ты можешь взываться к Нему. Ты можешь взываться к Нему. Дорогой мой, даже если твой муж тебя не поймет, даже если твоя жена тебя не поймет, даже если никто, даже если я, твой пастор, тебя не поймет, в это время ты можешь поднять свои уши, посмотреть на него. Он всегда тебя поймет. Всегда тебя поймет. Всегда, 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 всегда. И поэтому он и говорит здесь, воззовет ко мне. Воззовет. Это значит, ты воззовешь к нему. Ты воззовешь к нему и услышишь его. Алло? Услышишь его. С ним я в скорби. С ним я в скорби. Избавлю его. И прославлю его. Теперь давайте я вам покажу что-то, которое я вижу здесь, которое вы не видите. Здесь Библия говорит, воззовет ко мне, и я услышу его. Это значит, я уже призвал Бога, Он уже меня услышал, и дальше Он говорит, с ним я в скорби. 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 С
Я буду скорби. Несмотря на то, что у меня есть проблем, когда я позову к нему, возвал к нему, когда у меня не тяжело, когда у меня есть проблемы, я позвал к нему. Он услышал меня. И все еще он говорит, с ним я буду в скорби. Значит, он меня не избавляет от этой скорби. Но он идет со мной всегда. А я думал, что если он уже услышал меня, что он должен вроде бы избавить меня, чтобы вообще эта скорбь не была. Но он так не говорит. Он говорит, я услышу его, но я его не избавлю от этой скорби, но я просто пойду вместе с ним куда? С ним я буду в скорби. Но мы сейчас думаем наоборот. Когда тебе очень тяжело, мы говорим, моему лусну, я ничего не слушаю. Говорит, что все. Бог решил меня забить, обо мне забить. Почему Бог не приходит? Почему его нет? Почему он не слышит меня? Но на самом деле, он не только слышит тебя, он там с тобой в скорби. А ты думаешь, что когда у меня все хорошо, Бог был со мной. А когда мне плохо, его нет, он пропал. Я и наоборот. Если бы он не был с тобой, ты бы вообще уже не видел ничего. Поэтому, когда у тебя есть скорбь, переноси, зная, что он с тобой в скорби. Зная, что он с тобой в этой скорби. Он с тобой. Он с тобой. Я слышал такой рассказ однажды. Бог показал видение одному человеку. И показал ему видение, как это, отпечатки, да, ноги. Следы. И он говорит, ты видишь два следа. Твои следы и мои следы. И он показал этого человека ленты о всей его жизни. Но какое-то время, какие-то промежутки, один следы отсутствует. Да, исчез. А другие есть. Только одно время они два следа. Другое время только один след. А потом этот парень, этот человек верующий, он заметил, что, потому что всю его жизнь Бог ему показал, да, это все. И он заметил, что как раз все время, когда у него есть проблемы, кто-нибудь слышит меня сегодня? Все время, когда у него есть проблемы, тогда он видит не два следа, а один след. Когда ему хорошо, он видит два следа. А когда ему плохо, он видит только один след. Поэтому он подошел к Иисусу с претензией. И говорит, Господь, ты не говоришь, что ты всегда со мной. Почему, когда мне тяжелее всего, ты пропадаешь? Ты такой Бог, вот какой ты. Мои друзья в миру, как раз в это то же самое время, они меня все покидают. И ты тут Бог покидаешь? А Бог ему сказал, ты знаешь, когда тебе плохо и хуже всего, это не твой след, ты видишь, это мой след. Потому что... Они мой след, это не твой след, ты видишь, это мой след. Потому что в это время я тебе опомнил рука, ты был мой рука. Дайте Иисусу аплодисменты. Поэтому, когда у тебя скорбь, не огорчайся. Просто славь Иисуса больше в это время.
Even though that they're not that bullshit in first life. Now write that Prim 3 Salon. 3 Salon. Verse 3 Salon. Verse 3 Salon. Verse 3 Mnoga korbei upravet nava. I ovce ich izbawi Jego Gospod. To такое праведник здесь? Мы, дитя Божьи, все дети Божьи, во Христе Иисусе мы праведные. Правда? Теперь Библия говорит, сколько скорбей управен на вас? А? Сколько скорбей управен? Библия говорит, много скорбей. Группа порядка, пожалуйста, не продолжайте детей бегать. Пускай они сидят на месте. Бог говорит, много скорбей. С того, как вы служите Иисусу, я уверяю вас, не надо уверять вас, я знаю, что у вас вы уже прошли через очень многие испытания. Правда? У меня тоже не меньше. И Библия говорит, так и должно быть. Если у тебя испытание, и скорби только 1-2, значит, готовься для много. Это неправильно, это не порядок вещей. Порядок вещей заключается в том, что их должно быть много. Кто-нибудь слышит меня? Но ты можешь жить так во Христе Иисусе, что ты даже не ощущаешь, если ты проходишь через скорби. Когда в миру, когда ты проходишь через подобные ситуации, все засыпается в доме, все вылетает. Но когда ты уже во Христе Иисусе, а ты скорби есть, ты даже не замечаешь. Ты даже не знаешь, что ты проходишь через скорбь какую-то. Потому что Бог тебя носит в руках. Но есть некоторые скорби, которые так ощутимы. Которые дадут о себе знать. Но все равно. Давайте будем читать еще раз 20 стих. Много скорбей праведного, и от всех их избавит его Господь. Хорошо, давайте арифметику маленькую проведем. Много скорбей у праведного, так? И от скольки из них избавит его Господь? От скольки? От скольки? От скольки? Чего расстраиваться? Чего расстраиваться? Ну скажи. Конечно, в итоге он тебя избавит от всего равно. Конце концов, он тебя все равно избавит. Чего тогда ты плачешь? Просто жди его избавления, все. Вот поэтому тебе надо переносить скорби. Не рушиться под скорби. Не сдавайся в скорби, все, я уже не пойду в церковь. Глупость. Некоторые люди уже возмущаются. У нас теперь уже проповедь только будет, это самое, Ленинград, берегу, не так далеко ехать. Я, наверное, уже не пойду по четвергам в церковь. Только по воскресенье на второе служение. Незнание. Переноси скорби.
não que parece, eu conheço, tu tem não nojo, é nojo. Dá coisa atrás, botou agora. Pero está já lá estava lá sabia. Nós te presta plata e sopa. Vous savez même chez le mec comme ça. L'année grande, d'aller y être bien votre mère. Vous avez même chez le mec. Тогда ты даешь Богу возможность прославиться в твоей жизни. Потому что там в 90 салон, который мы читали, он говорит, я избавлю его. И не просто избавлю его, 15 стих, но и прославлю его. Посмотрите, там есть такой слова. Когда вы будете благодарить Господа, когда вам неудобно, это ваше плоть неудобно. Но когда вы будете говорить Господу, Господь, даже при дожде, даже если огонь, даже если это дождь огня, неба, я пойду в твой дом. Где бы это ни находилось, даже если это будет в Обухове, я буду ездить туда. У нас люди приходят в церковь из Обухова. Четверг, воскресенье, Бориспола. Четверг, воскресенье. Что им сказать? А ты живешь здесь, в правом береге, Ленинградский район, Октябрьский, Железничный, далеко. Добре пожаловать в плоть. Хорошо, объявление я сделал чуть-чуть. Все люди из Бориспола, подойдите, пожалуйста, здесь Библия говорит, много скорбей управленных, но всех избавили Господь. Давайте быстренько, мое время закончилось. Быстренько, 2 Тимофею. 2 Тимофею 3:10. 2 Тимофею 3:10-11. Второе послание Тимофею 3 глава 10 и 11 стихи. А ты последовательно в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви, терпении. Вы здесь? Бог говорит, что ты последовал не Павел в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви и терпении. Гонения, страдания, постигшие меня в Антиохии, Иконе, Листра, каковые гонения я перенес, и от всех избавил меня Господь. Теперь скажите мне, пожалуйста, в эти все гонения, в эти все скорби, если бы Павел не перенес, избавили Бог его? Конечно, нет. Поэтому он и говорит здесь, ты будь следуй за мной. Я твой пример, твой пастор, следуй за мной. Терпи. И говорит, такие гонения у меня было очень много, но я их всех перенес. И поэтому Бог избавил меня от всех их. Я перенес. Поэтому Бог избавил меня от всех. Давайте откроем Иаков, 5 глава 13. Иаков 5:13. Поэтому первое, что тебе надо делать в скорби. Алло? Во время скорби, тяжкие проблемы и испытания. Это перенести эти скорби. Благодари Господа в эти скорби. Не сдавайся, не ругать Бога, не роптать на Бога, не жаловаться на Бога, не ругать братьев и сестер, но благодари Господа. А также вы, братья и сестры, алло, у нас все есть моменты, когда мы проходим через скорби. Может быть, вы должны быть длительными друг другу. И посмотреть, какой этап жизни наш моей сестры сейчас.
Taku etabjini mo ivo brata sishas. Yeton prahoti skor. Te dojin panimatio, te dojin ivo payans. I nashni atnosi saklimu sa shoes wiem, nashni blandas navishivo, nashni blam molisa zanivo, nashni hadata izova zanivo. Nashni perenesti voskop nasibie. Nashni no prebrenga ivo psiata sibie. Kak istine brata siskrabakiste. Nashni bude vite ne kaitide. Потому что каждый в церкви сейчас все многим из вас весело, многим из вас плохо, а мы хорошо. Но есть некоторые из нас присутствующих, которым плохо сейчас. Мы как тело Христа, мы должны заботиться, мы должны наблюдать, кому сейчас плохо. Кто сейчас проходит через такое время в Божьем, такое время скорби. Найди такого человека, я потраю его. Господь тебя поможет, брат. Господь тебя поможет, сестра. Господь тебя укрепит. Все будет хорошо во имя Иисуса. Помнишь? От всех избавит и Господь. От всех. Поэтому Господь тебя избавит от всего этого. Как бы плохо оно не было, как бы хуже оно не было, знай это, что Он избавит тебя от всех постоянного. Поэтому начните наблюдать друг друга, начните молиться друг друга, начните видеть нужду друг друга. Кто-нибудь слышал это? Давайте посмотрим 13 стих Яков 5. Злосрачный то из вас. Это значит, скорбит то из вас. Пусть молится. Весел то пусть поет псалмы. Кому-то плохо ли? Дьявол искушает кого-то. Кто-то проходит через скорбь. Пускай молится. Первое, то, что надо делать, это расположить себя перенести скорбь. Второе, то, что надо делать, это молиться. Если это проблема остается, молись первый день. Hello, кто-нибудь были на домашней группе вчера? Очень важная тема. Кто был? Поднимите ваши руки. На домашней группе. Только польза. Вам надо ходить на домашней группе, потому что я пишу там проповеди, которые вы будете засмотреть. Как раз вчера была проповедь о молитве. Видите, личная молитвенная жизнь ваша должна быть развита. Если вы молитесь сейчас, эта проблема еще не решена. Поговорите с Богом, что Господь, я буду молиться всю ночь. 5 часов или 6 часов. Если вы молитесь всю ночь, эта проблема еще не решилась. Продолжайте молиться. Если есть какая-то проблема, которая стоит в жизни человека, это либо потому что этот человек еще не молился, либо потому что он не молился достаточно. Либо он еще не молился, либо он молился, но недостаточно. Поэтому это проблема. Молитва двинет любой гору. Поэтому Библия говорит, если кто скорбит, пускай молится. Поэтому вы должны знать, когда ваша домашняя группа проводит ночную гору. Все молитвенную гору, все домашние группы должны иметь молитвенную гору, когда вы молитесь всю ночь за друг друга. Всю ночь. Вы должны тоже брать себе время, когда вы будете молиться каждый день. Может быть по 30 минут, или по час, или по 2 часа, может быть час ночью, может быть 10 вечера, может быть 5 утра, может быть 5 вечера. Вы должны брать какой-то час, когда вы будете молиться за себя, за церковь и за братьев и сестер. Всю ночь, 24 часа, вся церковь должны молиться по очередной. Аминь. Чтобы те из нас, которые переносят какие-то скорби или тяжкие времена, чтобы им было легче пройти через это. Когда церковь заполнена молитвою, тогда даже проблемы разрешаются в жизни братьев и сестер без особого труда. Он не знает, он даже еще не успел молиться, все уже совершилось. Почему? Потому что вся церковь в этом состоянии молитвы. Поэтому вы должны знать, когда ваша церковь молится, а ваша группа молится, вы себя тоже должны. Если вы не ходите в группу, Господь тебя какой-то час. Каждый день вы будете молиться за церковь, за себя, за братьев и сестер. Если ты не молишься, то другой тоже не молится за тебя. Все.
non. Che rimane sa zanikavo, ne to rimane sa zatebe. Faya? Na važna molitva. Hallelujah. Oh, hallelujah. Поэтому две вещи надо делать. Переносить скорбь, а потом что надо делать? Молиться. Давайте посмотрим это в жизни Павла. Пример. Опять давайте откроем 2 Коринфянам. Второй Тимофей. Я закончила сейчас. 2 Тимофей 4 глава старшая. С 5 по 7 стихи. Но ты будь бдителен во всем. Будь бдителен в том, чтобы знать, когда у вас братья и сестры скорби. Вы слушайте меня, чтобы поддерживать его. Если его сын колется, подойди к ней и говорит: сестра, давай мы будем молиться за твоего сына. Давай возьмем пост вместе. Давай будем поститься 2 дня, 3 дня за твоего сына. Давай будем молиться всю ночь. Я приду в твою квартиру. Если его муж пьет, подойди к ней и говори: твой муж пьет. Давай будем молиться молитву согласия. Давай будем держаться за руки, будем молиться 2 недели или неделю, пока он не придет в Бог. Будем бдительны, чтобы могли помочь друг другу перенести скорби. Аминь. А потом он говорит: будь бдителен во всем. Совершайте переносить скорби, совершайте благовестие. Видите, Бог хотел использовать Тимофея. Но Бог не сможет его использовать, если он сначала не научится переносить скорби. Поэтому Бог говорит ему: сначала будь бдителен во всем, во-вторых, переносить скорбь. Только после этого он сможет совершать дела благовестия. Переносить скорбь только после того ты сможешь совершить дела благовестия. Поэтому у Бога есть призвание на твою жизнь также. У Бога есть призвание помазание, которое Он может тебя доверить, но если ты не научишься переносить скорбь, ты не сможешь совершить дело благовестия. Потому что если ты начнешь совершить дело, там скорбь наступит, ты там умрешь. А он не хочет, чтобы ты погиб на войне. Он хочет, чтобы ты одержал победу. Чтобы ты пришел домой с венцом. Аллилуйя. Поэтому Павел говорит здесь, так, исполняй свое служение. Только когда ты научишься служение, ты переносишь скорби, только при условии, что ты можешь переносить скорби, ты сможешь исполнять свое служение. Человек, который не переносит скорби, он не может исполнить никакое служение. Никогда. Потому что он не будет столько скорби, что он не будет достаточно времени бросать это. Но если он переносит, он знает, как переносить скорби, тогда он обязательно исполнит свое служение. Аллилуйя. Поэтому исполни свое служение. И 6 стих говорит: ибо я уже становлюсь жертвой, и время моего отшествия настало. То есть я уже умираю. Павел знает, когда он уже скоро ему уйти. Я думал, что я буду знать, когда мне уже... Ты тоже